План барбароса слышали? Такое название, да? А кто знает настоящее содержание плана Барбароса? Что он знает? Поднимите руки. Кроме имени. Кто знает? Два-три человека. Видите? Забавно. А почему? Ну, барбарос, это русский варвар, переводится на русский язык. Знаете, да? А вы знаете, что это план на начало? По этому плану, после оккупации э, ну, Советского Союза, по этому плану предполагалось 50% русских уничтожить сразу. А другие 50 миллионов, 50 процентов, не 50 миллионов, 50 процентов, прошу прощения, 50 процентов уничтожить, а другие 50 процентов стерилизовать. Нужно объяснить по стерилизации или не нужно? Нужно, нет? Вот это, что называется, план вопроса, суть его. Об этом знают, это несколько человек в этом зале. А, извините, сюда пришли люди довольно-таки много интересующиеся, правильно, если пришли сюда, правильно? А представьте себе, сколько об этом знают людей, которые далеки от этого, не интересуются вообще ничего там, не знают.